привет, ребят! Вы на канале Smile Channel, с вами я, Даша. И это второй день влогов. Вчера в 12:00 я приехала в Новосибирск. Сейчас я здесь нахожусь у наших друзей. Вот. А сейчас мы пойдем куда-нибудь походить по Новосибирску. Я беру вас с собой. А чтобы я выкладывала чаще такие видео, то ставьте лайки обязательно. И подписывайтесь на мой канал, если ты еще вдруг не подписан. А еще нажимай на колокольчик, чтобы получать уведомления, когда у меня выйдет новый видос. Кстати, вчера я приехала, я, по-моему, легла в 2 или 3 часа ночи, потому что я не хотела спать. Но нам дали пароль от Wi-Fi. Кстати, у них тут есть котик. Демис. Кстати, вы, наверное, его помните или нет? Наверное, помните, потому что на канале Алины, если не знаете Алина Кэт, то у нее есть видео со мной. Правда, оно не очень качественное, но ничего. Видео со мной и Демисом. Так что смотрите, переходите на канал. Ссылка в описании. Вот, а мы сейчас с вами посмотрим на демо. Да? Да. Ну вот, а пока просто комната Алины и Кристины. Это же их как бы спальня. Какие-то рисунки. И здесь тоже вон там. Давай посмотрим на КТ. Вот он. Демис, ляпка. Привет. Он такой милаха. Сейчас будем собираться. Мама пока в душе. Можем пока сделать небольшой рум-тур. Я спала вот здесь вот. Там. Еще так вот. Фу. Так, ребят. И обязательно смотрите, как я ехала в поезде. Кстати, по окончанию я забыла сказать всем пока, потому что у меня разрядилась камера. Простите, но все равно тоже ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Ладно, пойдемте посмотрим, где она. Хорошо. И там еще все, сейчас мы уже будем собираться. Я не знаю, будет ли видно или нет вам. Тут сильное солнце, но мы на 11 этаже. Даже я вам покажу, как мы будем ехать в лифте. Пишите в комментариях, видно ли вам или нет, потому что я не знаю.